Пока террорист Путин целый тиждень тряса своими, как выявилось, маленькими орешниками. В случае массированного, крупного применения данных ракет, то есть сразу нескольких орехов, гроздью в одном ударе, его мощь, мощь этого удара будет сопоставима с применением ядерного оружия. Пропагандистка Скобеева показывает в прямом эфире удары. по мощі квівалент на 70 тисячам бомбам, зброшених на хірасів'я підльоту Москви – 2 мінути, якщо запускати з Балтійського моря. Дуже цікаві кадри пророкують майбутнє Російської Федерації, і от кожен росіянин, подивившись ефір з Кабєвої, тепер повинен себе запитати: а чи точно ви готові вмерти у такий спосіб? І за що за Україну, чи може за путінський орешник? Відповідь напишите в комментариях. Просто скажите мне э, такую вещь. Вы можете гарантировать, что в ответ на наш удар, ну вы же говорите про ядерный, да, я же так понимаю, что про ядерный удар, на наш ядерный удар не будет ответа ядерного. Ну, в этом смысле надо розуміти, що все закончится очень швидко. К сожалению, для всіх нас нам придеться действовать решительно, радикально. Вітаю, друзі! Це обережно зомбоящик, і я, Анастасія Норіцина. Обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео, щоб якомога більше людей нарешті ж зрозуміли, які вони. Починаємо з срочних новостій. Путін допустил удар. ракеты «Орешник» по центрам принятия решений в городе Киев. Новейшую российскую систему верховный главнокомандующий сравнил с метеоритом и вспомнил самый известный – Тунгусский. Подобная воронка может появиться и на Украине. Подробности прямо сейчас. Когда вы говорили о возможных ударах по центрам принятия решения. Вы не уточнили, вы какие центры имели в виду, военные или политические? Это... Знаете, в советское время такая, была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой, сегодня в течение дня все возможно. Мощь орешника сопоставима с ядерным взрывом. Если осуществлять массированную атаку, все, что попадет в эпицентр, превращается в пыль. Температура поражения от 4000 до 6000 градусов ⁇ это как на поверхности Солнца. У Путина справжний орешник головного мозга, бо носиться из ним, как дурень, списанную торбою. Хотя чему я? Коли перші заяви і демонстрація супер-пупер нової ракети не спрацювали, він вирішив ще раз про неї згадати і світ залякати. Але вже під час візиту у Казахстан аналоги в Арішника мірі, звісно, немає. і думаю, подібні аналоги з'являться не скоро. Напомню, як арішник працює. десятки бойових блоків. самонеедающихся блоков, атакуют цель со скоростью 10 махов. Это около, 10 махов. Это около 3 км в секунду. Температура поражающих элементов достигает 4000 градусов. Если мне память не изменяет, на поверхности Солнца температура 5,5-6 тысяч градусов. Поэтому все, что находится в эпицентре взрыва, Розділяється на фракції на элементарные частицы, перевращається по суті. Боже, і цей нелозубий, зморщений кривий дід досі намагається усіх лякати, чи все ж просто дає привід пропаганді ликувати? Бо там після цих заяв, як ви вже зрозуміли, понеслося. Ми так головна тема, це заявлення Путіна. Заголовки ведущих зданій під копирку. Президент России угрожает нанести удары по Киеву своей новой ракетой. Западная пропаганда при этом пытается осознать, смогут ли разведки стран-наТО по косвенным признакам хотя бы за сутки определить, куда именно Путин запустит орешник. Бывшая американская разведчица Ребекка Кофлер в эфире британского Sky News утверждает, что орешник по сути межконтинентальная баллистическая ракета и ее дальнобойность близка к максимальной, доступной для ракет средней дальности. Около 5000 километров. Ну, то есть поразить Орешник, получается, может любую точку в Европе и даже западное побережье Америки. Во как! Орешник может достать западное побережье Америки, але чомусь бьет по Украине. Так а где же ваши обещанные удары по Лондону, Парижу и Вашингтону? А мы говорим, не, ну, ну мы их будем жечь. Где? Должен пылать Берлин, Париж, Мадрид, Лондон, Вашингтон. столицы нацистских государств, которые приняли решение воевать с Россией. До новой американской базы ПРО в Польше «Орешник» долетит за 11 минут. До «Рамштайна» в Германии за 15 минут до штаб-квартиры НАТО в Брюсселе за 17 минут. Комментарии Путина по поводу нашей новой ракеты на Sky News назвали «леденящими душу». На CNN заявили, что Путин обостряет обстановку, чтобы подойти к инаугурации Трампа в наиболее выгодном положении – Але давайте почнемо спочатку. початку. 28 листопада, через декілька годин після одного із найбільших ударів Росії по енергетиці України, Путін виступив в Астані у вузькому колі очільників країн ОДКБ на цьому засіданні, а також на подальшій прес-конференції. Диктатор справді вихваляв свій арішнік. Але щоб ще більше привернути до себе уваги, вирішив сказати про центри ухвалення рішень. А це ж улюблена тема. российских пропагандистов. Я внимательно Ильич. посмотрел выступление президента. Естественно, как и многим, наверное, мне, как бальзам на сердце, заявление о том, что возможны удары по центру принятия решений. Мы об этом говорили здесь не один раз. Понимаете? А где прозвучало слово «возможно»? Ну, что с президент сегодня? сказал, да. Что, что, сегодня? Сегодня, погода, ну, возможно, да, все. Да, сегодня, а, возможно, центры, да. это... Вы понимаете? Я думаю, что здесь без вариантов. Обязательно. Теперь, что касается серьезных ударов по орешникам, как говорится, каждому приспешнику дарим по орешнику. Теперь, значит, почему и по каким целям били? Ну вот уже Южмаш на сей испытал, как говорится, новые ракеты. Теперь президент говорит, что есть новые цели. Какие цели? Цели могут быть военные, а могут быть политические. Вот э, военные, понятно, там, штабы, Генштаб, там, и разные другие структуры, которые, в общем-то, затрудняют координацию действия вооруженных сил Украины. Но о политических мы никогда не говорили, заметьте, практически никогда. Ну, то есть ни одного здания правительственного там не разрушено. Хотя, в принципе, мы могли это сделать легко. Там туристы ходят до сих пор, что самое смешное. Сейчас сказали, что все возможно, ничего не исключается. Поэтому Рада быстро убежала там куда-то э, заседать в подвалы. Но самое интересное, что орешник, ты от него не спасешься в подвале. Вот. Ну а далее Путин говорил про грозди орехов, святковое меню и про продукты. Так, все у контексте ракет. Сами ракеты не только превосходят западные аналоги, а Storm Shadow, Skype и Taurus, ну и выпускаются в 10 раз больше. Есть в нашем меню, как выразился президент, и совершенно новые продукты, и получатель, то есть клиент, безусловно, будет доволен. Так сказал президент, это... Прямая цитата да, кукуха там вже давно поїхала, але найцікавіше те, що якби цей лідер сверд не старався, його талант не оцінили. Представники адміністрації президента США знову не сприйняли це за серйозні погрози. Пише The New Yorker. Видання вважає, що швидше за все Путін відмовиться від подальшої ескалації, а натомість змириться із новою реальністю, що західні ракети будуть і далі прилітати по території Росії, і Путін до цього пристосується. Як це він робив і раніше? Пам'ятаєте цю еволюцію червоних ліній? Наближати НАТО до кордонів Росії не можна, потім добре можна, але озброювати Україну не можна. Потім гаразд, озброювати Україну можна, але бити по прикордонних російських селах не можна. Ну ок по селах можна, але по Білгороду ні. Ладно, бити по містах теж можна, але заходити на територію РФ не можна. Виявилося згодом, що і заходити можна, але в глиб території Росії бити ну ні в якому разі. А тепер що вони кажуть? Що ядерну зброю Україні передавати не можна. Ну, добре, продолжайте. Ну и еще принципиально и очень важно от Владимира Путина. Верховный главнокомандующий прокомментировал провокации западной пропаганды. В частности, издание New York Times со ссылкой на свои анонимные источники в Пентагоне сообщило западной же общественности о том, что Вашингтон, в целом рассматривает вариант передачи Украине из-за патовой ситуации на войне передачи ядерного оружия. Путин сегодня сказал, что мы этого, естественно, не допустим. А если они даже попробуют, то наши руки будут развязаны полностью. Применим все имеющийся у нас арсенал. Ну как вы думаете, на, на уровне здравого смысла, если страна, с которой мы по сути сейчас ведем боевые действия, становится ядерной державой, что нам делать? В этом случае мы будем принимать и э, использовать все, я хочу это подчеркнуть, именно все имеющиеся в распоряжении России средства поражения. Все. Мы этого не допустим. До речи про ядерную зброю. Путин сам все робить для того, чтобы она з'явилася у Украины. А днями американське видання The New York Times опублікувало дуже цікаву статтю. У ній йдеться про те, що чинний президент США Джо Байден намагається надати Україні максимум допомоги до завершення своїх повноважень, які добігають кінця на початку 25-го. Оскільки Україна просила надати як гарантії безпеки запрошення приєднання до НАТО, а за час каденції Байдена цього не вдалося зробити, і це мало ймовірно під час президентства Трампа, то низка американських чиновників припустила, що нинішній президент США може повернути Україні ядерну зброю як гарантії безпеки. Скабєєва щось це не дуже оцінила. В общем, останні несколько десятків часов. показали, что угроза глобального конфликта серьезна и максимально реальна. Предупреждения звучат буквально со всего света, но в первых рядах все-таки Вашингтон. Сегодня ядерная тематика США не просто не сходит с первых полос. Американская пропаганда распространила видео с анализом того, какие последствия можно ожидать после удара ядерным оружием по Москве. Например, приводят ракету «Трайден». По данным американцев, одна такая ракета «Трайден» сразу убьет 3 миллиона человек. Еще 5 миллионов получат ранения. Всего у США, продолжают они считать, около 280 таких ракет, 14 субмарин-носителей с 20 трайдентами на каждой. Мощь эквивалентна 70 тысячам бомбам, сброшенных на херосину. Время подлета до Москвы 2 минуты, если запускать из Балтийского моря. Впрочем, в безумную игру с подсчетом, кто больше людей сможет убить и каким именно способом их убить, можно играть вдвоем. И в США, слава богу, вроде бы это еще понимают. В России поставлен войска, комплекс «Сармат», это самая мощная ракета с наибольшей в мире дальностью поражения целей. Ракета может преодолеть все уже существующие и даже перспективные системы ПВО и уничтожить, допустим, Нью-Йорк целиком. Ни США, ни ЕС, ни НАТО, ни Украина, ни не погроживали России ядерную сброю. Кремлівська пропаганда сама ж вигадує собі загрози та шантаж з боку західних країн, постійно обіцяючи відповісти на ці погрози. Так було, до речі, і з початком збройної агресії. Мовляв, якби вони не почали спецоперацію, то колективний Захід розпочав би війну проти Росії. Я хочу сказати відповідно, ну наскільки я можу бути відповідним, що до старого нового року нашого. ядерного конфликта не будет. И, соответственно, мировой глобальной ядерной войны. После 20 января это будет зависеть от того, насколько Трамп будет свободен в своих движениях. Вот от 14 января до 20 января такое проблемное время, которого нужно опасаться. А так все будет нормально. То есть елки, шары, новогодние украшения можно к этому готовиться, вызывать Снегурочек или кто-то, Дедов Морозов, кто кого хочет. Это первое, что хотел бы сказать. Второе. Вот мы тоже. Да, я, я еще не понимаю, почему действительно, ставит этот вопрос, почему мы так с надеждой или так усиленно смотрим именно на Трампа. И вот там сейчас разбирали, какого генерала он назначил, и какой он опытный, и что он скажет. Ну, Если да, вы заметили, мы с Надеждой смотрим не на Трампа, а на Орешник. Имею в виду вот не, нет, нет. сегодняшний анонс президента. Нет, Ольга у вас такой милитаристский дух, он так. очевиден. А у вас снегурочки Вы, не вы на больше на Орешник. А вот есть другие, которые больше на Трампа. Все гадают. Что и когда будет делать Трамп, знает только Трамп. Путін, вочевидь, дуже хоче зірвати усі його зусилля по завершенню війни, ну або ж відтягнути до того моменту, поки не звільнить від ЗСУ Курщину, бо до 20 січня він навряд чи встигає. Але маю великий сумнів, що погрози арішником чи ядеркою майбутньому президенту США, а тобто Трампу, дуже сподобаються. Це ж то касається какби курськовості курска і курса. Вот, Курская область, соответственно, ситуация там суже прежде всего имеет значение, как бы с учетом того, что 20 января как бы скоро, а с учетом того, что фактически тайминги это Рождество, то есть это примерно конец э -э -э декабря, соответственно, январь. Единственное, на секунду буквально, мы в двух этих ситуациях идем на поводу у западной пропаганды. Это западная пропаганда нам навязывает мысль о том, что Путин дал четкое указание выбить ВСУ до 20 января, а если не получится, то они будут наказаны. Ну и Вторая, из, ну, это CNN, бесконечные барели нам об этом сообщают, бесконечные Урсулы, дер Лян, Следующий. все генералы, которые выходят на прямую связь из Курской области, пар... рассуждают на тему того, что задачи такой нет. Задача освободить, но никто не ставит тайминг. Дмитрий Пропаганда, что выбьют их до выборов президента из Курской области. Ну, вообще, это было, ну, вообще это было вообще это Я напоминаю, что большие это силы бросили. Ну не срослось. Ну не срослось. но ну, вопрос к Минобороны. Вот вопрос. Это просто про прогнозы. Еще вот, раз которые задача, за, здесь за, формулируют. задача стоит именно в этом. Сейчас идет анти активное естественно, военной Ну том, не до 20, 20 января. Я только да. об этом. Хорошо. Если до 20 января Курская область не будет освобождена, это будет очень оригинальный переговорный процесс. Я напоминаю, что в рамках переговорного трека, то есть как бы в а свое все время... Кар... Будет. Потому... Все будет. Все, взяли. Посмотрим, 20 января. Конечно, посмотрим. А что да. нам всем остается? Да. Вы посмотрите, мы посмотрим. Все посмотрим. Весь посмотрим, мир посмотрим. Да, мы там до очень еще не дошли, правильно? До Киева еще не дошли. Вот, до то то есть... еще не дошли. Да. А чего ерничать-то раз? потому что... Еще раз, я напоминаю. Мы же всем. всегда рассуждаем, кто хочет дойти до Киева, берет оружие и идет. Абсолютно. А да. кто не идет, тот не имеет права критиковать. Какие Или... интересные нотки про Луналу. До речі, цей політолог Дмитрій Абзалов вже не вперше ставить Скабєєву на місце. Якось він і про цілі розв'язаної Росією війни конкретно запитував. Вопрос: как, Что для нас будет победа, на самом деле? Это самый важный вопрос, я предполагаю, в этом году. И что мы вообще предполагаем по, по, по победой? Это чисто. Вот. И, и этот вопрос, на самом деле, нам самим надо задать, прежде всего. Потому что, как бы, ну, у Зеленского задача, заключается в то, что там саммит, вот, как бы он, соответственно, к нему пытается получить уже после всего этого Но процесса. Пока для нас промежуточный вариант это освобождение хотя бы тех четырех областей, которые мы записали в свою конституцию. Будет ли это? Побіда большой вопрос, особенно не в виду, что изначально мы хотели отодвинуть границы НАТО. А, Вийшло пока не так, ну, С що то ж никогда не була членом НАТО, как бы ее отодвинуть якби отодвінути грані, якби операція України никак не додвігає грані це НАТО. Но... Що стосується усіх теперішніх дій Кремля, то вони усі провалилися. Після удару та погроз орешникам Україну не охопила паніка, а захід збільшує військову допомогу та впроваджує проти Росії нові санкції. Але треба розуміти, що Путін буде і далі продовжувати шантаж і залякування шляхом погроз про нові удари. Це стандартна тактика Москви, спрямована на деморалізацію українців з метою схилити Київ до капітуляції. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Неріціна. Побачимось.